продолжаем подводить итоги сегодняшнего результативного матча 22-го тура Горняк Спорт Черкасский Днепр. Общий счет 5-2, и мы попросим прокомментировать события главного тренера Горняка Спорт Сергея Валентиновича Пучкова. Сергей Валентинович, пожалуйста, ваш комментарий. Ну, во-первых, хочу поздравить наших болельщиков, которые пришли сегодня на стадион поболеть за нас. Получили, я думаю, много положительных у них. Сейчас стало по команде. А по игре, Боевая игра, да, тяжело. Мы э, сидели на лавочке, когда нам забили первый мяч. Э, немножко такое состояние было. Опять мы в ахтырке на первых минутах пропустили. Сейчас 2-0, но если честно, как-то не было, хотя команда Черкассы хорошая команда, не было такого, э, что мы проиграем. Э, надеялись на положительный результат. Я думаю, э, свои игрой ребята показали, доказали, что у нас есть команда. Есть именно коллектив тот, который даже в тяжелую минуту решает такие серьезные задачи. Еще раз хочу сказать, почему? Потому что Черкасский Днепр, посмотрите, ребят, те, которые у них играют, это бывшие мои игроки тоже очень много, и Саня Ковпак, и Тарасенко, и Качур, и Антон Крамер, все проходили про мою школу, я их знал потенциал. И мы очень серьезно уделили внимание стандартным положениям, а также самой игре. Ну, при счете 0-2 в пользу гостей, какие были ощущения, какие были эмоции? Ну, что хотелось изменить? Может, сразу надо было кого-то менять? Или вот ваши ощущения поделитесь? Ну, нельзя было менять. Почему? Потому что ребята только вышли, они сами э, попали в такую ситуацию, именно, что... Проигрывая 2-0, хотя до этого, до пускай до той же десятой минуты, это первое, это как контратака, и непонятно, как там было разбираться еще, как наш защитник мог дать пройти, плюс еще прострел, никто не подстраховал. Но это футбол, все ошибаются, и я хочу раз еще поблагодарить команду за то, что они собрались. И показали тот футбол, который и мы хотим, и отыграли эти два мяча, и забили, и укрепили, говорится, э, тот результат, который нас устраивает. Как думаете, за счет чего произошел перелом в игре? Удалось сравнять счет, и тут же забили третий третьего, четвертый. Ну, я же хочу сказать, да, что э, вышли, нам деваться уже некуда. И самое главное, я на установке сказал, чтобы ребята э, с холодной головой играли. Почему? Потому что ну, не побежали Сашки на голове, потому что могли поймать нас на контратаке и мы могли бы и по-другому все отбить. А так сделали все правильно, никаких не было, как говорится, выдумок, те, которые ну, вообще не нужны футбол. Не даело ли на вас ответственность, что сегодня домашний дебют команды в этом году и ваш тренерский домашний дебют вот, на родном стадионе? Нет, ну, ребята понимали прекрасно, что э, ту ошибку, которую мы совершили в Ахтерке, нужно было исправлять дома. Тем более, я же еще раз хочу повторить, что э, ну, при своих болельщиках и на своем стадионе мы обязаны э, были выиграть. Почему? Потому что нам нужна была эта победа, э, эта э, тяжесть, которая есть, когда мы находимся внизу турнирной таблицы, э, немножко дает о себе знать. Ну и хотелось бы пожелать нашему президенту, чтобы он поскорее выздоровел, потому а что он э, пока находится на лечении. И пусть выздоровеют, и эту победу мы ему посвятили тоже. Также. Как команда в раздевалке отметила белый ну, победу. да. Ну, ребята, радость у них, как бы, такое сейчас, не знаю, я ушел сюда, что они там свое. А так все, сегодня сейчас порадовали, все, начинаем готовиться, будет один а день выходной, и готовимся к гелию то Потому что очень тоже серьезная игра. У нас три игры подряд, получается, с первой шестерки мы играем.